Солнце встало, все вокруг расцвело, запело. Я вам сказку расскажу, просто и умело. Сказка добрая, простая, учит нас, как жить, как друг другу помогать, а главное – дружить. Солнце встало, дом проснулся, детка бабке улыбнулся. Дома тихо и тепло. Посмотрю-ка я в окно. Бабка ставни отворила, ну а я что говорила? Все как полагается. Сказка начинается. Что это ты молчишь? Может, даже сидя спишь? В огороде поработай и не как-нибудь с охотой. Посади укроп, лучок, огурцы и чесночок, редьку, тыкву, сельдерей. Шевелись же поскорей. Не забудь мне про капусту, а то будет в огороде пусто. Кабачки вот и горох. А у дальнего забора посади мне помидоры. Не сочти еще обузой пару грядок кукурузы. Обязательно 3 грядки для моркови очень сладкой. Господи, еще морковь? Да, морковь. Ты мне, дед, не прикословь. Ладно, ладно. Ну чего ты? Поработать мне охота. Все сегодня посажу. Тебе, бабка, угожу. А еще для красоты высажу тебе цветы. Ты ж моя красавица. Мне идея нравится. Вот конец всем нашим спорам. Поработай-ка с задором, а когда на огороде переделаешь дела, отправляйся в лес, дедочек. В лес? Да в лес, конечно, по дрова. Ладно, в лес, так в лес. Ты мне, дед, там без чудес. Ты по лесу походи, хворосту нам собери. Собери побольше, чтоб хватило дольше. Ох, умаялся, устал. Я сегодня рано встал. 20 грядок посадил, в лес за хворостом сходил. Много переделал дел, а поесть-то не успел. Бабка, скоро ли обед? А его, дедочек, нет. Ели хлеб и пили квас. Вот и вышел весь запас. Погоди-ка, бабка, слышь, в кладовой скребется мышь. А ты скорей туда пойди, по сусекам помети, собери муку в совок и спеки нам колобок. В общем, бабка, покумекай, будь родная человеком. Ладно, старый, упросил. Ой, хоть и нет совсем уж сил. Ты ж пока сходи на реку и водицы принеси, чтобы тесто замесить. А воды-то не простой, серебристый, ключевой, да не мертвой, а живой. Как пойду, по сусекам помету, соберу муку в совок и спеку я колобок. Вот студеная вода. Выливаю сюда. О, дед, тебе задание дам. Замеси-ка тесто сам. У меня сил мало-мало. Я с утра уже устала. Да работа же простая. Или в тебе лень какая? Ну что ты, дед, все лень да лень. Разворчался старый пень. Что поделать? Я такая дама утонченная,
к романтизму нынче очень даже склонная. Ты, дедуля, поработай, а я рядом постою и тебе песни подсоблю. Тили-тили тесто, дед жених, а я невеста. Если доживем до мая, будет свадьба золотая. Ставь его скорее в печь. Подожди, мое сердечко, тесту надо подойти пока. В нем ведь дрожжи и мука. Вот премудрое занятие. Никогда не мог понять я, почему же хлеб нам печь не могла сама испечь. Ой, что стремиться к чудесам, если можешь сделать сам? Вот смотри, как поднялось, прям на славу удалось. Вижу я уже на глаз, тесто супер, в самый раз. В печь поставим, ждем, пождем, а пока и песенку споем. Дружно, дружно, мы живем с тобой. Дружно, дружно, до свадьбы золотой. Горько, горько, скоро закричат. Только нет у нас ни деток, ни внучат. Бабушка рядышком с дедушкой. Столько лет, столько лет вместе. Бабушка рядышком с дедушкой. Первые скрипки в оркестре. Бабушка рядышком с дедушкой дружно поют эту песню. Бабушка рядышком с дедушкой скоро жених и невеста. Ля-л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 я-
пылу, жару. Скоро сядем к самовару, и, как водится, вдвоем с Колобком чайку попьем. Ай! Дед, ты руки-то не тяни, пригодятся нам они. Подожди еще малечко, пусть постынет на крылечке. Мышь, пока он спустит жар, подогреем самовар. Вот! В печке чуть не засушили, а теперь и съесть решили. Я ждать смерти не могу, я из дома убегу. Тоже мне родня навек, будто я не человек. Я ведь вовсе не пирог, мое имя Колобок. Я, конечно, тоже сладкий и румяненький и гладкий. Но на это не смотря, съесть хотели меня зря. Не еда, я бабки с дедом. Не хочу я быть обедом, покачусь я в лес скорей. Может, встречу там друзей. Thank you.
все ты. Посиди да подожди. Вот, остались без обеда. Может быть, пойдем по следу? Полно, бабка, не глупи. Колобка нам не найти. Эх, дедочек мой, дедок, укатился колобок. Сколько лет с тобой живем, все вдвоем, да все вдвоем. Нет ни дочки, ни сынка, а теперь и колобка. Да неужто колобка хочешь ты усыновить? Может быть, дед, может быть. Он ведь только что родился. И зачем он укатился? Ах, куда теперь пойдет? Пропадет он, пропадет. Да, напугали мы его, да еще обидели. Укатился он от нас, только мы и видели. Круглый был он, добрый был, а еще ванильный. Что тебе я говорил? Пожалеем сильно? Да, уж вышел бойкий слишком. Ох, хлебнет беды мальчишка. Возвратился бы домой. Колобок, сыночек мой, и все ты, бессердечный. Что меня все ты пилишь вечно? Нет моей вины ни в чем. Будем жить опять вдвоем. Смотрите-ка, смотри, дед пускает пузыри. Ты неужто в детство впал, пузыри здесь напускал? Мило, старый, очень мило, перевел в дому все мыло. Не ворчи, моя душа, ты, конечно, хороша, но тоска мне душу гложет, может, это мне поможет. Погляди. Пузырек так похож на колобок. От тоски лекарства? Вот, ну-ка, быстро в огород. Дед уже мне не перечит, знает, что работа лечит. Я мышонь, ки-ки-ки, хвостиком и крючочком. Вот расхныкала, смотри, ни сынка, ни дочки. Старики на огород вышли поработать. Ну, а мне-то хорошо, полная свобода. В доме вон стоит рояль, подойти не сумею. Я сама на нем едва ли поиграть сумею. Был бы рядом волчок, вместе мы уж точно озвучили пару пьес для концерта срочно. А пока что хватит ныть. Буду партии учить для нашего дуэта. Поучу я, поучу. Выгляну из шторки, как замечу стариков, ёкну к себе в норку. Thank you.
кустах. Я красавица-лягушка. Ах! Ты чего, Зеленый? С приветом. Видишь, я без пистолета. Пистолет мой непростой. Покачу тебя водой. Ой! Ой! Ага, сейчас. Дождик вызову на вас. Стой, лягушка! Быстро! Стой! Ишь, разбрызгалась водой. Лучше б деду помогла. Огород нам полила. Ладно, бабка, так и быть. Огород могу полить. Только за работу эту у вас в доме буду жить. В сказке есть своя мораль. В доме вон стоит рояль. О чем это говорит? Что сейчас он зазвучит. По лесу бежал, колобка он повстречал. Говорят, что ежик без головы и ножек. Ну а ты, колобок без головы и ног. Посмотри-ка на меня, вот же ножки, голова. Даже ручки есть у нас. Я могу сыграть сейчас и как истинный художник вам исполню песку «Дождик». Дождик капает, ой-ой! Ты не бойся, он грибной. По коробу скребен, по сусеку я метен. У меня румяный бок,
Я веселый колобок, круглый, сладкий, пышный, гладкий, умный, смелый, загорелый. Мне с веселой песней жить-то интересней. Оглянусь-ка я вокруг, может, встретится мне друг. Любит серенький зайчишка бегать по лесу в прифрыжку, ушками все слушать, зубками все кушать. Ты же свеженький совсем, погоди, тебя я съем. Не хочу я быть обедом, я ушел от бабки с дедом. Только что из печки слез, сразу покатился в лес. Долго-долго был в пути, чтоб друзей себе найти. Значит, я тебя не съем? Нет, конечно, а зачем? Лучше мы с тобой вдвоем дружно песенку споем. И от этого, ей-ей, будет только веселей. Для тебя припас я, зайка, вот такую балалайку. Да помилуй тебя Бог, ты же умный колобок, допустил ошибку, это, братец, скрипка. Навострите свои ушки, слушайте внимательно. Пропоем мы вам частушки просто замечательно. Заиграй-ка, балалайка, балалайка, в пестрюльке. Запевайте, не зевайте, в уходите плясно. Дед и бабка жили-были, колобок из печи решили, посадили его в печь, он успел от них убечь. Эх, топну ногой, да притопну другой, устоять не могу, характер такой. Эх, топну ногой, да притопну другой, устоять не могу, характер такой. Колобок за чешку встретил, ну а тот его приметил, он за ним полдня гонялся, колобок не испугался. Дринди-бринди, балалайка, балалайка, моя, я заботился, зайка, с колобочком мыся. Мы пропели вам частушки, очень старались, мы хотели, чтобы вы дружно улыбались. Эх, топну ногой, да притопну другой, устоять не могу, характер такой. Ох, отправляйся к деду с бабкой, отнеси им шоколадку. Закричал он зайке вслед. Передай им мой привет! Я по коробу скребен, по сусекам я метен, у меня румяный бок, я веселый колобок. Круглый, сладкий, пышный, гладкий, умный, смелый, загорелый. Мне с веселой песней жить-то интересней. Оглянусь-ка я вокруг, может, встретится мне друг? Хочет ухватить волчок всех зубами за бочок, положить в свой котик, а потом в животик. Ты вот свеженький совсем, погоди, тебя я съем. За тобой я крался следом, будешь мне сейчас обедом. Не хочу я быть обедом, я ушел от бабки с дедом. Заяц есть меня не стал, а частушечки сыграл. Ну да что я говорю, подожди немножко, пианино мое лучше, чем гармошка.
я сыграю сейчас, чтоб пустился ты в пляс. Объясню я волку, что дружить со мной немножко, и то больше толку, ведь ему меня не съесть, так как убегу я, лучше к пианино сесть, сбацать плясовую. Другой устоять не могу, характер такой. Ох, и весело мне стало, я играю, все мне мало. Стоит только замолчать, как хочу опять играть. Раньше я совсем один по лесам в тоске бродил, выл я грустно на луну. Разве это жизнь? Да ну! Колобок, а ты ведь прав. Несмотря на волчий нрав, не хочу я скучно жить. Колобок, давай дружить. Славно ты играешь, волк, из тебя ведь будет толк. А теперь давай, давай, со мной песню запевай. Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. По сусекам я метен, у меня румяный бок, я веселый колобок. Круглый, сладкий, пышный, гладкий, умный, смелый, загорелый. Мне с веселой песней жить-то интересней. Оглянусь-ка я вокруг, может встретиться мне друг. Обожает с медом пышки кушать косолапый бишка. Ты же свеженький совсем, погоди, тебе съем. Не хочу я быть обедом. Я ушел от бабки с дедом. Посмотри-ка ты вокруг. Этот волк теперь мой друг. Мы вдвоем большая сила. Победим тебя, верзила! Там, где трудно одному, там, где трудно одному.
чего-то не пойму, я чего-то не пойму. Разберем с друзьями, что мне снилось, что мне зной, что мне дождь проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождь проливной, когда мои друзья со мной. Не одолеть. Очень смелый я медведь. Я, конечно, глух на ухо, но хотел же так же петь. Ты чего, медведь, бубнишь? Или просто так ворчишь? Слов совсем не разберешь. Может, нам ты подпоешь? Поддержал бы, что ли, нас? У тебя прекрасный бас! Вдруг он слов не пусть знает. Пусть тогда играет. Подходи же к пианино. Да не будь ты скромным. Вдруг разбудишь у себя ты талант огромный. Ну, тогда я не в обиде. Инструмент в таком вот виде мне, конечно, нравится. Но учусь играть на нем. Думаю, что справится. Он красивый и большой. Если не лениться, то играть хорошо можно научиться. Научусь играть на нем. Колобка вы не едите, но тогда его я съем. Здесь в лесах я на гастролях. Я снимаюсь как актриса, только в главных ты ролях. Актриса? Да, актриса. А случайно ты не киска? Серый, ты болтай, но в меру. Я царица, я пантера. Погоди немножко, может, все же кошка? Да не кошка я совсем. Что же, больше нету тем, говорить вам сколько. Посмотрите на меня, я и дальняя родня, да и только. Я красавица-богиня, влюблены в меня все звери. Что, не веришь, косолапый? Успокойся, верю, верь. Тонкий стан, глаза большие, ушки, зубки вон какие. Сложена вся в меру. Ну и кто же я? Пантера? Я пантера. Я артистка, в том числе и пианистка. Победитель я в лесах, в разных сложных конкурсах. Даже конкурс красоты. Ух ты!
А теперь в самый раз вам отправиться сейчас в дом к друзьям моим, родне. Даже не перечьте мне. Вы идите, поклонитесь деду, бабке до земли. Да в лесу не заблудитесь. Захватите фонари. Погоди ты, погоди, не спеши так сильно. Чтобы в дом пустили вас, позвоню я им сейчас. Ух ты, у тебя мобильный? Да, мобильный телефон. Дозвонюсь я хоть в ООН. Можно президенту? Набрал номер и моментом президент ответит мне. Как дела? Чего в стране? А я? Некогда мне с вами болтовню тут разводить. Мне же надо очень срочно деду с бабкой позвонить. Алло, бабка. Алло. Алло, дед. Вы скучали или нет? Милый, славный, дорогой, приходи скорее домой. Мы скучаем без тебя. Дед и я, и все друзья. Поскорее же вернись. Да лисы остерегись. Больно уж хитра плутовка. Обмануть сумеет ловко. На нее ведь нету правы. Ни генсека, ни державы. Ты, бабусенька, не трусь. Уж с лисой я разберусь. Да, хитра лиса, хитра. Но я-то голова. Чтобы не скучали вы, глядя на окошко, посылаю в гости к вам волка и гармошку. Ну а с ним еще медведь с огромным контрабасом. Будут песни вам петь тенором и басом. Я по коробу скребен, по сусекам я метен. У меня румяный бок, я веселый колобок. Круглый, сладкий, пышный, гладкий, умный, смелый, загорелый. Мне с веселой песней жить-то интересней. Оглянусь-ка я вокруг, может, встретится мне друг? Заяц, волк и даже Мишка дружбу завели со мной. Я отчаянный мальчишка. Думай, лиска, головой. Славно, мило ты поешь. Жаль, что слов не разберешь. Сядь ко мне на язычок, про румяный спой бочок. Я совсем не дурачок. Сесть лисе на язычок. При тебе я петь не смею, вдруг красиво не сумею. Лучше мы с тобой, лиса, запоем в два голоса. Из чего же сделан ты колобочек?
сделан ты колобочек. Из муки, из сметаны, из ванили, очень пряно сделан я колобочек. Сделан я колобочек. Из чего же сделан ты колобочек? Сделан ты колобочек. Из смешинок и варенья, из задора и веселья сделан я колобочек. Сделан я колобочек. Хорошо же. Ты с тобой колобочек. Ты с тобой колобочек. Нам с лисою, лучше дружно жить. Не скрою, я согласен, дружочек, милый мой колобочек. Попоем еще немного и отправимся в дорогу. С Лиской лучше мирно жить. Дирижером хочешь Ладно, быть? Ладно, я ведь не обжора. Только главным дирижером я сегодня быть хочу. Петь вас классно научу. Представляю, что вы все подчиняетесь Лисе. Лапкой и хвостом вожу. В общем, я руковожу. Захотела – ха-ха-ха, и запели наверха. А решила Лиска – вы запели низко. Да, Лисе, красе, все-все будут подчиняться. Я ведь супер-дирижер. Запоем мы, братцы. Но мне нужен хор большой, чтобы звучал он хорошо. Где артистов мы найдем? Не волнуйся, соберем. Дома вся моя семья и полно друзей. Так идем к ним? Да, идем. Нет, бежим скорей. Вот и домик наш чудесный, ладный да нарядный. Открывайте, идем с песней мы домой обратно. Открывает бабка двери, но одет чуть-чуть растерян. Неужели колобок возвратился на порог? Но чтоб слез не показать, начинает он ворчать. Ну и где так долго был? Обижался, нас забыл. Полстраны ты обижал, ох, как нас ты напужал. Ты чего же это зря придираешься к дитя? Слава Богу, вратился и в лесу не заблудился. Колобок заулыбался, в дом вкатился и обнялся он с родными и друзьями. В общем, знаете вы сами, как те встречи хороши, когда любят от души. Загорел, повеселел, хоть бы песенку нам спел. Крепкая не сломается, не расклеится, а дожди и вьюг друг беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Друг беде не бросит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Мы поссоримся и помиримся, не разлей водой, шутят все вокруг. В полдень или в полночь друг придет на помощь. Вот что значит настоящий верный друг. В полдень или в полночь друг придет на помощь. Вот что значит настоящий верный друг. Всегда меня сможет выручить, если что-нибудь приключится вдруг. Нужен быть кому-то в трудную минуту. Вот что значит настоящий верный друг. Нужен быть кому-то в трудную минуту. Вот что значит настоящий верный друг. Thank you.
Да, история такая очень поучительна. И я ведущая сегодня в слове заключительном. Подведу в конце итог. Ну так, значит, Колобок, он ушел от бабки с дедом, никому не стал обедом. Всех заставил в дружбу верить, дал понять, что даже звери помогать друг другу могут. Вон медведь, хоть из берлоги, с дедом выкрасил забор. Волк метет метлою двор. Мышка зерна собирает и в муку их растирает. Зайка тесто месит лапкой, бабка в огороде с тяпкой. А лягушка коромыслом натаскала всем воды. И живем во всех мы смыслах, без проблем и без беды. А сдружила нас, конечно, та, что уж живет века. Любимые сердечно, это наша музыка. Всем спасибо за внимание, за веселье и задор. Проявили вы старания. Я стараюсь до сих пор. Да, мы много потрудились, поработали для вас. Чтобы яркий свет улыбок в вашем сердце не угас. Но настал момент прощания. Будет краткой наша речь. Говорим мы до свидания, до счастливых новых встреч. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запеликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.